Мене звати Ражило Олександр Володимирович. Я працюю старшим тренером тренажерної зали SportLife, клуба, який знаходиться на вулиці Дніпровська набережна, 19А. От, зі мною случився інцидент, який пов'язаний з тим, що мені не виплачують зарплату на протязі двох з половиною місяців. Здравствуйте, мене звати Гримін Ігор Олександрович. Я також співробітник Спортклубу. Спортлайф, который находится на Днепровской набережной 19А, занимал там пост тренера первой категории. Со мной случилась аналогичная ситуация, то есть не выплачивалась заработная плата на протяжении двух месяцев, плюс половина месяца вот, с, с, с теперешнего, то есть апреля. Вот, после чего нами было предпринято решение обратиться в соответствующие инстанции за за помощью и за, э, за охраной наших законных прав и интересов. Здравствуйте. меня зовут Горбез Богдан Александрович, тоже являюсь сотрудником компании Sportlife, э, которая находится на Днепровской набережной 19А. Вот, являюсь тренером первой категории. Тоже проблема невыплаты зарплаты, вот, ущемление наших личных прав там, ну, и так далее. А, проблема в принципе, касается не только нас троих, проблема касается, скорее, всех клубов спортлайфа, которые находятся на территории Киева, это точно. А вот по поводу территории Украины не могу быть уверенным, как бы, но уверен, ну, догадки есть, да, что такая же проблема существует во всех клубах Украины. Вот. Нами, соответственно, было неоднократно произведено обращение к нашему непосредственному руководству за дальше объяснений каких-то за выплатой наших заработных плат, после чего следовали какие-то неадекватные ответы, как бы, то есть какие-то отговорки, то есть подождите, будет когда-то, будет, то есть у нас там то-то, тот такие-то то -то, проблемы, то есть ну, ничего внятного не, не могли объяснить. Вот. Мы ждали, ждали около двух месяцев вот этой задержки, два с половиной месяца, после чего уже решили обратиться за помощью в соответствующие инстанции, за, за охраной наших законных прав и интересов. То есть, ну вот, сейчас, сейчас будем активно сотрудничать со всеми органами и ждать каких-либо реакций. После подачи соответствующих заявлений в, множестве, в множественной инстанции государственные, на на нас было произведено давление, то есть в виде... То есть нас заставляли написать заявление на увольнение, то есть без всякой причины, то есть не было никаких жалоб на нас, на нарушение какой-то дисциплины внутренней. То есть нас заставляли написать заявление на увольнение, после чего отказались выдавать наши документы, которые с... связаны с тем, что мы работали в этом клубе. Да, то есть медицинские книжки отказывались выдавать. И после этого нам запретили вообще переходить даже через черту клуба и вообще посещать эти, эти клубы, то есть спортлайфы. Вот. Был заблокирован вход, были заблокированы ставки, были заблокированы, ну Меня лично забрали карточку, которая пропускная, с помощью которой я проходил ходил по территории спортлайфа. После чего мной было написано еще одна, вызвана милиция, потом после этого написано еще одно заявление в милицию, то есть о том, что мне отказываются выдавать документы, подтверждающие мое физическое здоровье, то есть это медицинскую книжку. Ну, параллельно уже удалялась информация то есть со стендов, все бланки, там, где фигурировали наши фамилии, то есть уже тут же начали защищаться вот и что еще то есть наш работодатель активно начал принимать меры по уничтожению всей информации, которая была связана с нами то есть чеки это фотографии со стендов это не знаю скорее всего в базе нас уже вообще не существует как сотрудников Sportlife. наверное и вообще не существовало для них клиентам нашим говорилось что мы просто звянились сами и все І пішли. Тобто ніхто нас не звільняв от, в такому режимі. Тобто наші клієнти вони навіть не знають, куди в принципі, що з нами трапилось, і куди ми ділись в один прекрасний момент.